Здравствуйте. Я хочу вам рассказать о Форекс брокерах. На самом деле все российские Форекс брокеры полные кухни, на которых нереально что-либо заработать. Вот допустим Форекс брокер Форекс клуб. Вот, Форекс Клуб. Значок его, Форекс Клуб. Смотрите, какую свечу он нам рисует. И какую свечу нам рисует Форекс Брокер Норд. Красную, убывающую. А Форекс Клуб растущую. Также индикаторы, они совпадают, но редко. Так же, как и свечи. Норда. Норд. Котировки по Норду. Вот его терминал. Фу, скромно. Если так заглянуть, то терминал... Суп довольно насыщенные котировки чем у норда то есть это простой дилинговый центр